В небольшом офисном здании в центре Чикаго, где стеклянные стены отражали шумный город, день начинался обычно. Люди торопливо проходили мимо стойки ресепшн, в лифтах переговаривались о встречах. И только один человек заметил, как в холле появилась маленькая девочка. Ей было всего 7. На ней было старенькое платье, немного великоватое, и ободок со сбившимся бантом. Девочка по имени Лили сжала в руках мятый лист бумаги. Она долго стояла у стойки, не зная, к кому обратиться, пока кто-то не подвел ее к помощнице директора. Через несколько минут девочка оказалась в просторном кабинете с панорамными окнами, за столом в котором сидел мужчина лет 40, Майкл Хендри, владелец компании по инвестициям и недвижимости. Он сразу понял, что она пришла не по делам. Смущенная, она протянула ему бумагу. Это было не резюме, а неуверенно написанное от руки письмо. В нем говорилось, что ее мама, Сара, находится в городской больнице, у нее тяжелое заболевание и требуется срочная операция. Денег на нее не было. Девочка написала, что готова работать, убирать, мыть полы, помогать, лишь бы спасти маму. Майкл читал, медленно опуская лист на стол. Он знал, что не может взять ее на работу, это было очевидно. Но он не мог просто отпустить ее. Ее глаза, полные страха и решимости, не отпускали его. Уже на следующий день Майкл связался с клиникой. Он оплатил все: обследование, операцию, реабилитацию. Никто из врачей не понял, откуда у семьи взялись такие средства, но Лили знала. Она приходила в больницу каждый день после школы, держала маму за руку и рассказывала о добром человеке, который помогает, как в сказке, только это не сказка. Сара пошла на поправку. Через несколько недель она смогла встать с больничной койки, а спустя пару месяцев вернулась к работе. Майкл не хотел публичности, не ждал благодарностей, но однажды утром он получил письмо. На листе были неровные детские буквы. Лили писала, что он изменил ее жизнь, и что теперь она мечтает вырасти и тоже помогать другим. История не попала в новости, никто не рассказал о ней в социальных сетях. Но в одном офисе в Чикаго, на краю стола, до сих пор стоит рисунок. Маленькая девочка держит за руку мужчину в костюме, а на фоне радуга.